Друзья, приветствую вас на своем канале «Сказы сибирского шамана». Ну вот пришло время показать вам эту книгу, с которой все началось. Вот эта прекрасная книга. Это якутский богатырский эпос. Это Олонхо. Называется Нюргун Боутур стремительный. Боутур, то есть богатырь. Богатырь стремительный. Вот эта книга, она какая-то особенная. Мне ее подарили. Тот человек, который подарил, сказал: я ничего не понимаю в этой книге. Но я чувствую, что это ты из того мира. Из мира вот Олонхо. Из мира богатырей. Из того, так сказать, мира древнего, который был. И я всякий раз просыпался ночью, где-то в 2, полтретьего, в 3 ночи. Потом читал до 4-5 утра эту книгу. Ложился немножко отдохнуть. И в 8 утра я уже просыпался, так сказать, и продолжал свой день. Что потрясает в этой книге? Вот с самых первых страниц открываешь книгу. Здесь вот такие иллюстрации. Здесь начинается описание той земли, на которой поселилось племя Саха, то есть древние якуты. Вот, значит, исходя из этого эпоса, о чем можно понять? О том, что земля Саха была дана как дар божеств. И эта земля особенная, и когда Саха воплощались на земле, приходили на землю, на землю Олонхо, то сохранялась связь народа Саха, связь каждого члена этого народа с верховными божествами. Верховные белые божества сохраняли вот эту вот солнечную, можно сказать, нить, она связывала с каждым человеком. То есть человек, придя из другого мира, из верхнего мира, в мир земной, он сохранял эту связь. Вот. В те времена была создана изначальная Мать-Земля. Описание Земли идет. Вот. Осьмикрайняя, на 8 ободах, на 6 незыблемых обручах, убранная в роскошный наряд, обильная шерстью золотой, гладко широкая, в ярком цвету, восходящим, пляшущим солнцем своим, взлетающим над землей, с деревами, роняющими листву, падающими, умирая, с шумом убегающих вод, убывающих, высыхая, расточающимся изобилием полна, возрождающимся изобилием полна. Бурями обуянная, зародилась она, появилась она в незапамятные времена, изначальная Мать-Земля. То есть эта земля особенная, она появилась как некий островок вот на этой земле. Островок для народа, избранного божествами. И эта земля была особенной. Эту землю хранили божества, добрые духи для своего народа. Вот описание верховного божества древних якутов, смотрите. В седлинах белых, как молоко, в высокой шапке из 3 соболей, украшенной алмазным пером. Говорят, восседает он, говорят, управляет он, белый Юрюнг Аар-Тайон. Верховное божество древних якутов. Но вот эта книга, она на русском языке издана. То есть весь текст на русском. Поэтому я могу ее свободно читать и вам преподносить. Вот далее идет описание богини народа Саха. Подобное сиянию дня, подобное блистанию огня, солнце, затмевающее лицом, с планетами светлей серебра, играющими румянцем живым, как рассветы и вечера. Ади-Инга Сеэр-Хатун, подруга владыки небес, супруга, равная блеском ему, есть у него, говорят.
То есть с чего начинается богатырский эпос Олонхо? Он начинается с описания той земли, на которой жил народ Саха. Он начинается с описания божеств и предков, которые вот породили народ Саха. Породили они в начале времен, то есть вот отец и мать, Юринкар Тойон и Адинга Сэр-Хатун породили народ Саха. Породили они в начале времен светлое племя Ай-ы-ы, красивых богатырей-сыновей, красивых дочерей, с поводьями за спиной. В улусах солнца они живут, стременные шаманы у них, удаганки, служанки у них. Вот, и дальше идет описание первопредков, имена первопредков. Вот, перед тем, как эта земля была дана как дар народу Саха, произошла битва светлых и темных. Вот, когда племена Уранхай, Саха, дети солнечного улуса Ай-ы, не появились еще на земле, тогда в незапамятные года 3 враждебных рода богатырей, светлые исполины Ай-ы, и враги их верхние Абаасы и подземные Абаасы, копьями на лету потрясая, с воплем сшибались, дрались. Вот Абаасы — это злые духи, подземные духи. А род Ай — это божественного происхождения люди, богатыри. Вот, рогатины всаживали друг в друга, рогатинами поддевали друг друга. Грозовые удары, гром, голений перелом, суматоха, переполох. С утра до ночи, день за днем, мётая хваткой за горло душа. Бедренные кости круша, били друг друга в теме и в глаз. Гонули друг друга до самой земли. Подымали в воздух, крутя, проклиная, стеная, кряхтя. Поединки по 30 суток вели, по темени палицами долбя. Понапрасну силу губя, побить друг друга они не могли. Хоть жестокосердны были они, бессмертны были они. То есть они не могли драться бесконечно, но они были бессмертны. Поэтому очень сложно было одержать победу кому-либо. Ну вот, прочел эпос Олонхо, исходя из него, что я могу сказать? Скорее всего, это время уже после цивилизации Гипербореи. Цивилизация Гипербореи ушла 10-12 тысяч лет назад. Цивилизация Гипербореи, можно сказать, не было зла. Крайне редко попускался приход каких-то злыдней для умудрения белых гиперборейских старцев, для научения духовной брани. Вот. И можно сказать, что божества, духи и предки были добрые. Не было вообще злых. Это была цивилизация добра, абсолютного добра. Вот. И подземный мир, он тоже был светлый, Гипербореи. Отчасти это отражено в мифах в Древней Греции. Если вы почитаете аутентичные мифы, там сказано, что подземный мир тоже был светлый. Там были свои божества, и назначение это было мира преображения человеческих душ. Вот, исходя из того, что здесь описано, из-за того, что аббасы могли приходить в земной мир и творить зло земным, скорее всего, это время уже после Гипербореи. То есть время 10-12 тысяч лет назад. Тогда, после ухода Гипербореи, мир стал меняться стремительно. Произошла, можно сказать, порча изначального светлого мира, порча изначального человека. Вот, и тогда начались сражения и битвы. И после того дня до сегодняшнего дня идут все эти сражения, люди воюют друг с другом, люди воюют с окружающей средой. Злые духи, они, так сказать, воевали и воюют с людьми. Злые божества. Да, есть злые божества. Вот мир современный, неоднозначный, смешанный. И в этом мире проявляется и добро, и зло.
И в каждом, по сути, человеке проявляется добро и зло. Человек, можно сказать, как площадка для этой борьбы светлых и темных сил. Причем вот здесь написано, что это сражение, зародилось-то на небесах, на низших небесах, нижних небесах. И потом спустилось на землю и там продолжилось. Вот. И когда это закончится, тогда, видимо, когда свернется вот эта цивилизация, и наступит новая. То есть Гиперборея должна вернуться по пророчествам гиперборейских светлых старцев. Она вернется однажды. Вот также, значит, в этом Лонхо идет описание земных божеств, которые были поселены на земле. Например, вот Баай Бай-Анай. То есть это божество. Божество леса, божество охоты. Вот. С этой поры, когда он поселился на земле, любой охотник, ходящий на двух ногах, у кого лицо впереди, чьи суставы гибкие, мышцы крепки, на промысел выходя Бай-Аная на помощь зовет. Важный дедушка мой Тайон. Тайон — это господин. Из владений богатых твоих навстречу мне выгоняя четвероногих зверей с позвонками в крепкой спине, гони их под мой прицел, чтобы зверь попал в мою западню, чтобы зверь наступил на струну симы, чтобы зверь без промаха бил зверя без промаха бил мой надежный лук самострел. Об этом молю и кланяюсь я трем твоим черным теням. То есть, несмотря на то, что Гиперборея ушла, что мир стал меняться в сторону озления, тем не менее были посланы божества для того, чтобы помогать человеку. Вот. Там, где высится над землей непреодолимый рубеж трех издревле враждебных миров, на узорном склоне теплых небес, благословенных восточных небес, поселились владыки схожие с крапчатогрудой тетеркой, пленящую сердца, сияющей улыбкой своей, прекрасную в блеске богатых одежд, праматерь живого всего, богиню и Эхсид. Хранительницей жилья, дарительницей добра, покровительницей чадородия она в былых временах прослыла рождением и судьбой людей. Говорят, управляет она, ей сила дана благодать, рожденного охранять, на счастье благословлять. То есть одна из, можно сказать, основных богинь, это богиня, праматерь всего живого, богиня Эхсид. Вот идет она к нам, сама наяву, наша матушка Эхсид. Говорили в прежние времена. С края неба сходит она, простирая щедрую длань, поглаживая нежной рукой серебристые щеки свои. Радостно хохоча, яркой улыбкой лучась, нарядясь в дорогие одежды свои, идет она в гости к нам. Чтобы крепкими дети росли, чтобы они здоровьем цвели, чтобы выросли богатыри. Надо, чтобы полон был дом изобилием и добром, желтым благом и молоком. Вот для этого властелины на приветливом просторе земли, где вечное лето цветет, под крапчатым склоном крутым восточных теплых небес, рядом с матерью Эхсид, средоточие медном, в истоке щедрот, чечирами желтыми окружив, водворили жить и владеть, светлую Сыт Нылбын, почитаемую Сыт Хаан. То есть богиня, которая способствует зачатию, богиня любви, можно сказать. Дабы размножала она беспредельную бездонную для людей, неисчерпаемую благодать, тучное богатство земли, чтобы расплодила она в среднем мире, в бескрайней шире его, бесчисленные стада. Душу девочек пристрастив к острой игле и шитью, души мальчиков пристрастив к стрелам боевому копью, поколением за поколением хранит, взращивает Сыт. С той поры все, в чьем доме дети растут, в чьем хлеву коровы мычат, Сыт благодатную чтут, о помощи заклинают ее, дарят ее, угощают ее, ставят в честь ее желтый чечир, песни о ней поют. И вот смотрите, образ богини земли очень интересный.
прямодушная, чей кроток нрав, чья мысль, как мир, широка, чьи щедрые грудные соски, как кумысные кожаные мешки, появившиеся на свет, с накинутой легко на дебелые плечи дохой, из отборных рысьих мехов, в высокой шапке из 3 соболей, украшенный пером, назначенная оживить нагую земную ширь, травной зеленью, пышной листвой, прославленная Хатун Аан Аллахчин Манган Манхлыин была в изначальные времена в среднем мире поселена. Дети бесчисленные у нее, духи деревьев и трав. И с тех пор, кто бы ни был он, в день разлуки с родной страной, собираясь в далекий путь, покидая родимый кров, призывал на помощь Аан Аллахчин, поклонялся 3 ее темным теням, благословения просил у нее, после этого лишь покидал свой предел, уходя в безвестную даль. То есть, получается, земля не просто земля, это богиня. Земля — это есть божество. И вот божество земли, богиня, образ которой я сейчас преподнес. Славян тоже одно из божеств была мать, сыра земля, или мать солнцева земля. В любом народе вы найдете поклонение земле. Ну и признание божественности земли. Это и понятно. Человек происхождением от божеств приходит на божественную землю. И однажды, когда будет побеждено зло, земля станет божественным миром. Можно сказать, небеса сойдут на землю, небо станет землей, земля станет небом. То есть вот Олонхо преподносит знания о божествах, о пантеоне божеств. Причем эти образы очень светлые. Они не религиозные, они сакральные, они изначальные, особенные. А вот есть описание той изначальной земли. Я скажу вам Гипербореи, которая была до оледенения. Беспечальной светлой стране, на изначальной земле, не видевшей инея, снега и льда, не знавшей зимы никогда, где теплое лето было всегда, стужей отдохнула метель, снеговой буран налетел, ледяной крупою, кипя и свистя, ледяными иглами шелестя, пополам со снегом буря несла. Гальку речную, красный песок, подымая вихри мелких камней, подымая вихри крупных камней, пастбище завалила она грядами брякающих камней. То есть в Гиперборее был климат теплый, можно сказать, субтропический, росло множество фруктов, фруктовых деревьев, таких, о которых мы сейчас и не знаем. А потом началось оледенение. И земля, которая была на полюсе, там был климат относительно мягкий. А сейчас, видите, там ледовитый океан, льды и снега. Осьмикрайняя о 8 ободах, гладко широкая, ясно высокая, изначальная мать земля закачалась на опорах своих, заплескалась словно вода в берестяном ковше. Шум и свист и гром такие пошли, словно треснули скрежеща железные опоры земли, раскололся небесный свод. Казалось, рушится грохоча гранитный купол подземных бездн. Такой был грохот и шум, что страх людей охватил. Кто труслив, забился в коровий хлев, кто посмелее, укрылся в чулан. То есть после ухода Гипербореи и ось земная поменялась, и началась эпоха оледенения. И тот старый гармоничный мир, он исчез. И стала другая земля. И еще, можно сказать, основа любого народа, любого рода — родовое древо. Родовое древо, то есть древо мира,
Древо, соединяющее разные миры. Верхний мир, средний мир, нижний мир. Оно у разных народов именовалось по-разному. Вот у народа Саха оно именуется древо Аар-Лууп. Это родовое священное древо. Оно выросло по велению божеств. Это описание древа есть в эпосе Аланхо. Вот, раскинул в пышные 8 ветвей. Выросло древо Аар-Лууп. Так высоко оно поднялось, так широко разрослись могучие ветви его, что осенили землю они, заслонили солнце они, и у прекрасного древа того тонкие ветки из серебра звонко поют на ветру, на могучем его стволе темная золотая кора. Круглый год оно зеленеет, цветет, как огромные кубки для кумыса, как большие чароны с резной каймой. Золотые орехи зреют на нем, срываются с высоких ветвей, разбиваются у корней. От удара падения своего раскалываются они, проливая созревшую в них желтую благодать. Эта желтая благодать – это божественная пища. Масло. Как бы по-земному коровье масло, но на самом деле это нечто большее. То есть это образ той небесной благодати, которую человек получает от древа жизни. Опять же, вот это знание о древе жизни, оно очень важно. Гиперборея называлась древом Орион. Это славянское, можно сказать, гиперборейское название. И знание об этом древе, опять же, ценно чем? Оно подает силу духа. Оно подает божественную силу, силу жить. И в нашем сознании возникает правильная структура миров. Широкие листья его, словно конские чепраки из шкур молодых кобылиц, широко под ветром шумят. Если ветра нет, все равно они, как живые, колышутся, шелестят. В древе том обитает хозяйка земли, дух великий, деревьев и трав. Аан Аллахчин, Манган Манхалыин, дочь Юрюнка Артайона, владыки небес, посланная жить на земле, одарить щедротами средний мир, украсить, обогатить долину жизни грядущих людей, деревом матерью быть, племенам Уранхай Саха. Шелестело древо густой листвой, будто говорило само с собой. Если б вольное в высоту росло, я до неба дорасти бы могло. Поднялись бы верхние ветви мои, выше стремительных белых небес. 8 моих могучих ветвей раскинулись бы в высоте, как 8 густых лесных островов, над становьем, где Грозный живет. Улуу, Соурун, Тойон. Там несметное племя его, свирепые верхние абаасы, чьи завистливые огненные глаза, чьи железные клювы остры. Отведали бы моих плодов, взялись бы хвалить, клевать. Золотые орехи мои стали бы пожирать. Желтую благодать мою стали бы жадно пить. Белую благодать мою привязался б ко мне их лютый дух. Прилипла б ко мне их лютая страсть. Выпила бы соки мои, и высокие ветви мои сохнуть начали бы тогда. Рухнул бы могучий мой ствол. Пошатнулось бы счастье средней земли. То есть вот интересно, злые духи обитали не только в подземелье, они обитали еще на низших небесах. Можно сказать, между небом, между высокими небесами и землей была прослойка, где обитали злые духи. Небесные, низших небес. То есть вот эпос Аланхо дает описание структуры миров. Это тоже очень важно для нашего правильного мировоззрения, миропонимания и миросозерцания. То есть, если брать древние знания разных народов, они универсальны, они очень похожи, только в разных языках озвучиваются они по-разному, исходя из образа. Вот также здесь идет описание прародителя, описание первого богатыря.
То есть эта земля, которая была дана как дар народу Саха, она оказалась в опасности, потому что аббасы, то есть злые духи нижних небес, ненасытных небес, они так называются в эпосе, а аббасы, которые подземные, они хотели, так сказать, и творили зло земным жителям. Воровали земных женщин, превращали их в своих жен, разорения наносили, уничтожали людей, наводили разные беды и прочее, прочее. То есть это уже мир, который прошел после того, как лунный демон захватил землю и провозгласил себя божеством этой земли. Это уже мир неоднозначный. Вот с этого, по сути, начинается Олонхо. Ну, она немножко говорит об изначальной земле до этого всего. Ну, а потом идет описание уже вот земли измененной и тех богатырских подвигов, которые совершают богатыри, чтобы победить аббасы злых духов. Вот эта земля, значит, она имеет свои основы определенные. Эти основы держал богатырь Буксаат-Хара. Вот. Богатырь Буксаат-Хара неподвижно на месте сидел, нерасторжимо соединив опорные 3 кольца, на которых держится мир. Руки могучие в кольца продев, не размыкая рук никогда, левым красным глазом своим, мерцающим, как звезда, в осенние холода, за небесами он наблюдал, огненным правым глазом своим, пристально вниз глядел. Так он всегда неподвижно сидел, 3 кольца небесно держал. А страшился он одного, если бы в руках у него хоть одно покачнулось кольцо, дрогнул бы трехъярусный небосвод, всколыхнулись бы 9 белых небес. Если бы в руках него повернулось огненное кольцо, на котором держится вся земля, то обитаемый средний мир, всем бескрайним простором своим, всей непомерной толщей своей, поставленной на воде, закачался бы, как лохань, затопили бы его края, воды мертвые, до временного моря, изобилие и счастье земли, смыты были бы, сметены, яростью ледяной волны. В страшном нижнем мире тогда, заклятые в древние времена, засовы, алып, чарай, отодвинуться вдруг могли и открыть глубины удушливых недр, бездонных подземных недр. Наступила бы гибель земли, распался бы и разрушился мир. То есть вот у каждого явления есть свои духи, свои богатыри или богатырки. И эпос ценен тем, что он открывает их имена, их образы. То есть это такие скрепы изначальные в нашей душе, в нашем сердце. И когда мы читаем об этих образах, происходит пробуждение внутреннее, происходит пробуждение архетипов, начинается вот это вот излияние силы архетипов во внутреннем. Человек меняется как личность, он меняется как существо, меняется его мировоззрение, ум его меняется, весь человек меняется. Вот, и здесь идет описание, как родился вот этот богатырь-то, вот, чему посвящен эпос. Нюргун, богатур, стремительный. Как он родился, здесь описывается. Но это будет в следующем видео. Я попробую это все пересказать своими словами, с небольшими фрагментами, потому что это очень такая емкая книга, а она сложна для понимания. Но вот ощущение после нее, внутренней силы. Так что богатырский эпос – это великая тайна, это великое знание. Это знание сакральное, мистическое, сокровенное. И, конечно, для чего вот были сказители? Сказители расшифровывали вот эти образы, преподносили их в удобоваримом, в удобовоспринимаемом виде. В виде песен, в виде стихов, в виде сказаний, под музыку хамуса, под музыку других инструментов, бубна, топшора, игила.
Хотите прикоснуться к своим древним корням? Читайте богатырский эпос. Благодарю вас за внимание. Приходите на мой канал. Я буду еще раскрывать тайны. Вот. Будет много интересного. Пишите комментарии, задавайте вопросы. Не забывайте оценить мои видео и подписаться на канал, чтобы первыми видеть мои новые видео, зарисовки, видео темы. До встречи, друзья!